Я понимаю, что это случайное видео. Случайное видео. Я хочу, я закончил пир ТПО. Я сейчас на метро Печерская, мы уходим вместе. здесь находится КВИЗ, Киевский Венесуэль Броней связи. Я учился в 2000 году, и закончил его. я был в госпитале этом. Я лежал в этом госпитале. я знаю пацанов, которые сегодня привезли. Там 115 человек, 20 там сегодня лежит. Я им просто смотри, с он... этой это флешкой. Просто я хотел просто. И я везу. Я хотел показать. Сейчас мы выйдем, а я покажу, что я везу. Чтобы это было зафиксировано. 先生。<No> <laughs> мало того, где побазировали. А то вы, кстати, откуда? Интересно. Не, я, кстати, еду, ну, просто. Честно. Я подарю это, это радио, пацанам. Это тоже. Можете выкладывать, я разрешаю. Но даже есть если... Я показываю, что им, ну, фиксирую. Я, честно говоря, ну, это радио, это радио я им дарю. Радио это... Вот, еще я им дарю просто себя оторвал, ну, не оторвал. Вот, арбуз, вот, и у меня вот помидоры подавились. Кстати, да, ну, блин, я плохо, конечно, это все сделал. Ладно, ничего страшного, это мы помоем. Это помоем. Но самое главное, чтобы им было пользу, правильно? Дай бог, конечно. Люди, блин, стараются наши жизни спасать с вами. честно. Ну, конечно, ладно. Ну, это... Все. Короче, я, смотрите, показал, это собрал. Все, идемте вместе. Спасибо.